Bu benim imtihanım. Allah'ım sen bu imtihanı geçmem için, isyan etmemem için bana güç, sabır ver. Seni hiç unutmayacağız oğlum. Sen her zaman bizim oğlumuz. Bir anımız olarak kalacaksın. Onu mutlu etmek için bana yardımcı olmak ister misin? Kalk. Hadi ama bir sürprizim var sana. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Давайте вместе посмотрим, что будет в новом эпизоде. Как Беран и Дилан выздоровеют. Хватит ли любви Берана, чтобы залечить раны Дилана? Перестанет ли Дилан бунтовать и признает, что его сын мертв? Повлияет ли это на выздоровление Чинара Дилана? Сможет ли Тарик предотвратить плохое отношение Джейды к Чинару? Между госпожой Азади и госпожой Хаджер произошел первый конфликт. Что будет дальше? Выяснится ли, что Берфин неправильно назвала госпоже Алеф ее имя? Все это и многое другое теперь в этом видео. Если вы хотите, чтобы Баран сделал что-то хорошее для Дилана и помог ему выздороветь, и хотя близость Чинара полезна для Дилана и Барана, они должны осознавать, что существуют некоторые генетические переходы, принадлежащие Дилану или Барану, и у них возникнут сомнения, сможет ли он быть нашим. Сынок, не забудь поставить лайк и поделиться нашим видео. Теперь перейдем к нашему анализу. Наслаждайтесь! Экстраординарные усилия Берана начнут приносить некоторые результаты. Хоть Дилан и продолжает горевать, она не останется равнодушной к действиям Берана, пусть даже изредка. Дилан, испытывающий свою боль в глубине, будет искать убежище у Аллаха от бунта и просить помощи у Аллаха, чтобы вынести эту боль. Беран не может полностью пережить свою боль из-за страха, что что-то случится с Диланом, и отныне он будет при каждой возможности ходить на могилу сына, разговаривать с ним, изливать свое сердце и плакать. Мольба Берана: «Я так устала жить в страхе потерять тебя и моего сына, пожалуйста, не делай этого со мной», заставит Дилана начать сопротивляться своей боли за человека, который его так сильно любит. Пусть и не сразу, но постепенно они сосредоточатся на том, чтобы отдаться потоку жизни и сделать добро для своих сыновей. Конечно, те, кто это испытал, знают масштабы боли, но нельзя сказать, что это очень легко. От такой боли человек может настолько опечалиться, что теряет рассудок. Благодаря Барану он попытается чем-нибудь отвлечься. Когда она не может перестать думать о сыне каждую минуту, она пойдет в его комнату и попытается удовлетворить свою тоску по нему с помощью его вещей. С другой стороны, Чинар Дилан продолжит быть мазью для ее ран, потому что она слишком привязана к Вер-Барану. Дилану будет полезно позаботиться о Чинаре и увидеть его счастливым. Баран будет постоянно пытаться включить Чинара и Дилана в свои планы, потому что считает, что они смогут эффективно разрушить жизнь. Конечно, Джейда Тарык и Хаджер Ханем, которые стараются постоянно держать Чинара подальше от Дилана и Барана, будут по-прежнему очень обеспокоены этой ситуацией. По мере того, как Чинар приближается к Диланам, он будет продолжать подвергаться ругательствам со стороны Джейды. Что бы Тарик ни делал, он не сможет это остановить. Однако, когда Тарик и госпожа Хаджер хотят, чтобы Чинар держался подальше, кажется, что трудные дни для Чинара будут продолжаться еще более сурово. Однако Баран и Дилан каждый раз будут пытаться защитить Чинара. Когда Гэжи Хаджер становится неловко из-за того, что Дилан дает Джейде уроки материнства, она немедленно критикует Гэжу Азади, не упуская возможности. Госпожа Азади, по крайней мере, понимала, сколько ненависти на самом деле питает госпожа Хаджер. Несмотря на то, что она говорит Дилану не иметь дела с Джейдой впредь, когда она увидит, что они сокрушают Чинара, госпожа Азади будет сопротивляться этому, как и Дилан. Это заставит вас задуматься о том, почему они так плохо обошлись с невинным ребенком. Пока Акиф и его тетя Алеф Ханем вели небольшой разговор о Берфине, они оба сказали, что встретили человека с таким же характером. Они говорят: когда Берфин начнет работать с Гэжой Алеф, госпожа Алеф приложит усилия, чтобы встретиться с Акифом. Хотя это может произойти не сразу, но это произойдет скоро, и выяснится, что Берфин неправильно назвал свое имя.
И будут вопросы, которые вызовут любопытство у Акифа и его тети, почему он представился другим именем. Поймет ли госпожа Азади, что пытается сделать госпожа Хаджер? Сможет ли Берфин приблизиться к Дилану? Поймет ли Дилан, что Берфин тоже исключен из этой семьи? Будет ли роман между Акифом и Берфином? Сможет ли Дилан залечить свои раны благодаря Чинару и Барану? Когда Дилан пойдет на могилу Мирана? Да, дорогие мои подписчики, буду рад, если вы поделитесь с нами своим мнением и мыслями по поводу этого эпизода в комментариях. На данный момент мы подошли к концу нашего анализа. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы увидеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.